люди, которые подходят, так сказать, щепетильностью к своей периферии компьютерной, думаю, будет интересен. Вот. Значит, раньше я как-то пошел просто на базар и купил резиновых колечек. Скорее всего, это из каких-то для каких-то сантехнических дел. Вот. На проме еще продаются они. Очень дешево выходят. Вот, резиновые кольца, чтобы поставить их в клавиши. Значит, с новыми вот этими клавишами моими, которые я на Бангуде брал, первая проблема в том, что диаметр внутренних колец больше, чем внешний диаметр вот этих вот направляющих, на которых клавиша ездит. И вторая проблемка в том, что со временем резина дубеет. Вот. И тут зависит уже от качества, которое вы попадете. Ну, как бы, какое получится. Значит, в любом случае, под клавиши на механическую клавиатуру, когда подкладываете оринги, одного оринга всегда мало. Вот. Могу для сравнения сейчас, вот я сниму, допустим, один оринг. Вот. Если подкладывать один оринг, неважно какой, резиновый или силиконовый, сейчас. Так, где? Вот, слушайте. Все равно цокает. Для сравнения, вот возьмем два ринга резиновых. В половину меньше. Вот. И вот тут стоит два ринга силиконовых. В половину меньше, чем здесь. И у меня есть в программе для записи видео есть уровень сигнала, ну, типа такой, как не эквалайзер, а шумометр. И если, допустим, я стучу по этой клавише, то это примерно на 85% от максимальной громкости микрофона. Это примерно где-то процентов 30 от громкости микрофона, значит, в КВТ. И это где-то примерно процентов 15-20. То есть чуть-чуть тише происходит. Но самый большой плюс вот данных оринго силиконовых в том, что они мягкие, конечно же, мягче, чем резина. И в том, что когда ставишь два оринга на одну клавишу, она хорошо держится. То есть для чего я все это затеял? Не то, чтобы деньгами раскидываться, а по одной единственной причине. Вот такого размера я искал на промпте, я не нашел. То есть идут стандартные сантехнические оринги, допустим, это для кранов, я так понимаю. И у них есть стандартные там показатели, значит, диаметра внутреннего, внешнего. Сейчас покажу, какие, значит, используются, какие можно использовать. Значит, это у нас, оп, чуть-чуть сжал. Угу. Так, значит, получается 9 миллиметров, да, толщина самого колечка около 2 миллиметров, внутренний диаметр, попробую не растянуть, вот, значит, не растянуть, 6 миллиметров, 9 или 5,5, насколько я помню, шестерок не бывает, 9, 5,5, 2, вот. А диаметр самих направляющих на кикапах, ну, любой возьму, он, короче, вот, 5, значит, где там совпадает у нас, 5,5, значит, этот 6 все-таки, значит, 9, 6. Ну, я ж не могу точно так говорить, одной рукой очень неудобно. Ну, вот. Так, я, по-моему, растянул его, да. Вот, короче говоря, там не получается, не совпадает, нужно быть на пол миллиметра. На полмиллиметра не совпадает, и они соскальзывают. Вот. А эти, значит, подходят идеально. Кому интересно, конечно же, на этот пакетик я оставлю ссылку в описании. Вы посмотрите, брал на Бангуде, там, в принципе, можно со скидками взять, как обычно. Вот.
У данного ринга размеры получается 8 внешний, 1 миллиметр, так, чтобы не сжать сильно, да, 1 миллиметр толщина ринга, в отличие от этого тут 2 миллиметра, и он идеально подходит. Я, честно, одной рукой я по силикону вообще очень тяжело. Но мне кажется, тут то же самое, что и для клавиш, раз они идеально подходят. Даже он 5 миллиметров, там 5,5, а тут около 5 миллиметров. Чуть, да. Сейчас я сделаю 5 и сравним. Вот. Ну, вроде да, вроде около 5. В общем, дело в том, что стандартные эти не подходят кольца. Ну, в общем, буду устанавливать дальше. Как говорится, заодно было что чем заняться. Помыл клавиатуру. Вот, как обычно, тут накапливается всякой пыли, грязи. Значит, самое интересное, что в пробел. Если хватит, надо в пробел обязательно устанавливать не только на основной ход, но и на стабилизаторы. На стабилизаторы нужно тоже ставить силиконовый ринг, чтобы стабилизаторы не клацали. То есть это касается пробела, шифтов, Enter и Backspace. В общем, все. Спасибо, кажется, за внимание. Если нужна такая штука, покупайте. В принципе, чем хорошо этот именно лот, то, что недорого за количество указано. Я не помню, по-моему, там 200 штук. Я могу ошибаться. Или 150, или 200 штук. То есть это, в принципе, норм цена. Ну, все, счастливо.